Владей собой. Среди толпы смятенной тебя клянущий за смятение всех. Верь сам в себя, наперекор вселенной, и маловерным отпусти их грех. Пусть час не пробил, жди не уставая. Пусть лгут лжецы, не снисходи до них. Умей прощать, но не кажись прощая великодушней и мудрей других. Умей мечтать, не став рабом мечтания, и мыслить мысли не обожествив, равно встречай успех и поругание, не забывая, что их голос лжив. Останься тих, когда твое же слово калечит плут, чтобы уловлять глупцов, когда вся жизнь разрушена и снова ты должен все воссоздавать со снов. Умей поставить в радостной надежде на карту все, что накопил с трудом, все проиграть и нищим стать, как прежде, и никогда не пожалеть о том. Умей принудить сердце, нервы, тело тебе служить, когда в твоей груди уже давно все пусто, все сгорело, и только воля говорит: иди, останься прост, беседуя с царями, останься честен, говоря с толпой, будь прям и тверд с врагами и друзьями, и пусть все в свой час считаются с тобой. Наполни смыслом каждое мгновение, часов и дней неумолимый бег. Тогда весь мир ты примешь во владение, тогда, мой сын, ты будешь человек.